Да ё-моё. Туалет меня экскьюзнилка. Так, одиночный игрок. Сейчас будем строить домик будем строить. А чё не заходит? О, все. Подождем. Еще чуть-чуть подождем. Так, ладно. Я сейчас приду, пусть пока загружается. Уже загрузилось, что ли? Да, я здесь. Так. Времени. Мне надо 1000 секунд. Оп. 1000 секунд есть. И так вот. Меню настройки игрока. Короче, бесконечно все. Бежим. Ой-ой. Меня опять лагает, о господи. Ой-ой. Сколько здесь палета? Будем строить дом. Что со мной? О господи, здесь сразу 2 склада, что ли? Почему-то на том меньше палетов, чем здесь. Здесь они на каждом шагу. Так, ну ладно, будем строить. Для начала нам надо построить лестницу из палетов. Ну ладно, в эту тогда сторону будем строить. Так, раз. Так, что ты не ставишься нормально? О. Ой. Блин, я думала, до лестницы допрыгну. А я не допрыгнула. Так. Вот так вот. О, красота. Блин, опять неровно. Ну ладно. Потом все будем исправлять. Ну, если что, наверное. Ой-ой. Не опять лагает. Да ё-моё, да что ж за день такой? Ой. Так, мне нужен зелененький. Так вот, зелененький. Начинаем строить пол. О, как ровно. Пинг. Ой-ой. Так, залезли. Ну ладно, пусть так будет. И так сойдет. Чуть не упала. Лети. Так, сейчас еще один палет и пол готов. Будем делать стену.
помогите. Так. Мне сейчас надо меню спаунов. Длина. Так. Мне нужен не палет. А, вот она. Ну, столько хватит. О. Ой, кто-то там за окном ругается на своего ребенка. Ну, ребенок что-то попросил, а отец сказал прекрати, а пипец у нас происходит. Ой, ё-моё. Что у меня не получается ровно поставить? Так, неудобно. Окно, я на тебя жалобу напишу. А куда я писать-то буду? Да ё... Ух ты, как ровненько. Ну, почти ровненько, конечно. Ставим окошечко. Хопа. Красота. А, все, да? Ну, мне, в принципе, только 4 стекла надо было. Хопа. Не кажется, или я неровно поставила? Так. Опа. Готово. А что мне теперь надо? А, точно, еще палет. Но я могу их, в принципе, сделать. Конечно. Что я сейчас и буду делать так. Текстура дерева. Цвет, ну, такой сиреневый, конечно, будет. Ой, что я только 2 заспавнила? Ну ладно, пусть пока что 2 будет. Опа. Опа. А, вот. Опа. И ставим. Опа. Куда я поставила? Готово. Хоть и не ровно, ну и ладно. Не ровно, зато красиво. Так. Поворачиваем. И... Да блин! Потеряла палет. Аккуратненько, осторожненько, не роняем. О, не уронила. Ой. Теперь потолок строим. Строим потолок. Нормально, башкой не бьюсь, значит ходить можно. Раз, два, 3. Ну, у меня, в принципе, 3 палетов, наверное, хватит. Наверное, хватит. Оп. Так, я что-то... не понял. А что так ровно поставилось-то? Я не... Палет, ты что, офигел? Что ты мне пройти не даешь? Опа. Нормально. Что, офигел? Интересно, почему тут дыра? А, ой. Кого там на такой музыку играет? Интересно очень.
О! Я башкой биться все равно не буду. Ё-моё, что с ним? Опять дыра. Оба. Не помню. Ау. Да что ты мне? О, готово. Никаких дырок нету. Почти никаких. Интересно, я смогу на крышу запрыгнуть? Смогу. Главное не упасть. А что мне теперь надо? А, точно, обустраивать. Так. Мне нужны вот эти вот фигни. Раз, два. Вот. Почему они темнее, чем они там нарисованы? Почему? Короче, они темнее, чем на картинке. Хоба. Второй пофиг. Хоба. Какая красота. Ай, ё-моё, до стекла ты задолбал уже. Ой, что с ним? Что со мной? Что со мной? Спасибо. Так, что нам теперь надо? Мне теперь нужен столик. Ой, я его даже покрасить могу. А, точно, я же в разделе краски, покраски. Так, ну, тоже, не пон, пон. Ножки вот тут такие тёмненькие. Не нужен мне полупрозрачный стол, хотя нужен. Ой. Ой-ой, ой-ой. Силовое поле, лед, мрамор, металл, неон. Так, я что, слепая? Где стекло? А, вот. Я реально слепая. Так. Так, вот. Полупрозрачный стол. Это обязательно. Готов. Ой. Так. Мне нужен всего один столик. Разыграть и стол. Сейчас поставим его вот сюда вот. Так. Теперь мне нужно светильников. Да побольше. Так, что это? Блин, а как я палец взяла? Во, готово. Красота. Как и было. Так, что мне теперь-то надо? Точно, светильники. Так. Тут где-то были. О, мишки. Они тоже. Я чё, опять палец взяла? Что за проблема такая? Как я его вообще беру? Оба. Готово. Теперь точно ничего не возьму. Ой. Что с экраном? А, не, все норм. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Диме звонит кто-то. Мама. Наверное. Ой. Ой-ой. Да бля. Вот, теперь вот. Раз. Два.
Какая красота. Чё? Сейчас Диме машинку включу и приду. Дима просто не умеет машинку стиральную включать. Ну, точнее запускать. Включать-то он умеет. Там всего лишь одна кнопочка, чтобы включить. Что-то она там беличит. Сейчас схожу проверю. Ой, у нас стиральная машинка опять выпендривается. Ой. Вот так вот. Да чё тебе надо? Дима подумал, что он забыл нахеракать порошок, но нет. Оба. Оба. О, красота. Только не ровненько немножко. Мне нужен еще какой-нибудь любой светильник. Так. Что где-то было? Нет. А вот. Пусть будет вот эта маленькая. Она хоть и маленькая, но яркая. Но яркая очень. Да господи. Так что нам теперь надо? Что нам теперь надо? А, точно, вспомнила. Ночь? Ладно. Стол. Снова этот цвет. А, это не то. Оба, опа. Готово. Пол прозрачный. Ой, он слишком прозрачный. А хотя норм. Это тоже надо сделать прозрачным. Теперь вообще не видно. Ну, в принципе, двое таких слов мне должно хватить. Все правильно. Интересно. Ой, неправильно поставила. Интересно, работники ко мне в гости заглянут? Опа. Ну ладно. Пусть так будет, зато внутри красивее. Где второй стол? А вот он. Так.
Ой-ой. Так, усаживаем. Миша, садись. И второй Мишу. Точно так же. Дальше нам нужна еда для них. Так, ну это вип мне сейчас не нужно. Что же им предложить? Ну, шоколадку, печеньку. Что им еще здесь дать? Мороженое, наверное. Вот, фрикадельки. Медкит? Нет, медкит не надо. Пингвин не нужен. О, растения здесь есть. Растения поставим. Сейчас только надо вот это вот все по столу расставить. Так, тебе. Все, жуйте. Еще одна печенька. Ой, это точнее печенька. Вот. Красота. Растения, вы что толкаете, что ли? Опа. А с другой стороны вот такое вот деревце. Хоба. Не, вот это вот маленькое деревце надо прям сюда вставить. Готово. Здравствуйте. Я застряла. Что со мной? Что со мной? О, все. Здравствуйте. Можно у вас тут еды взять? Нет, нельзя? Ладно. Сама себе найду. Так, где мы? О, полосатый пончик. Нам надо пончик полосатый. Ой. Чуть пол не сломала. Так, сюда вот пончик полосатый. Вот. И сюда. Как теперь выбраться отсюда, я не знаю. Поживем. Готово. Теперь осталось только заспавнить этих как-то. Ну, короче. Ой. Ну ладно. Точно, я забыла дверь сделать. Чтобы закрываться от них, чтобы они меня не съели. Так, ну. Стеклышко. Это какой-то стеклянный стол, что ли. Он полностью стеклянный. Ой, я, кажется, знаю, как я сюда буду пробираться. Сейчас вот. Пиу. А чё? Нормально. Сейчас мы заспавним кого-нибудь. Назад. Меню сотрудника. Бен, Юбер. О, Мишка Фредди. Как же хорошо, что сейчас день. Ой, у меня лагает что-то. И Юберов. Ой, ютуберов. Блять, хуя ты сюда лезешь? Извините за маты. Идите отсюда, вы ютуберы. О, сейчас сделаем ночь, чтобы они за мной бегали. Вот ночь. Ой, ты шо на мой дом наступил? Пельмень красный. Ой. Ой. Ой-ой. Что-то я как-то неправильно дверь поставила. Ой. Теперь точно неправильно. Мне надо ее... опять неправильно. Сейчас правильно. Вот так вот. Нормально.
ушли, что ли? Ну ладно. Подождем. Посидим. Ой, что со мной? Вижу ютубера. Ой, кажется, знаю, кто это. Это ты? Это я. Вот. Я забыла тебе показать вот это вот. Вот. Я не могу сесть. Вот, все, присел. Так, извините, я вот у вас тут по столу полазу, да? Спасибо. О, какая красота! Особенно кровавая ночь, очень красиво. Так, ютуберов надо заспавнить. А здесь уже есть ютуберы. Они сюда. Он сюда? Ой. Ой, здесь и обычный есть работник. Я же его не спавнила вроде бы. Сейчас как уроню тебя. И еще раз уронил. Я сказала, падай. Чего он не падает? Вот. Он падает, но не падает. Это как? Вот. Не лезь ко мне. Все, он свалил. Опа. Ой. Помогите. Спасите. Ну нет, меня сейчас сожрут. Не страшно. А нет, теперь не страшно. Я удаленький. Нет, надо из потолка какой-нибудь лампу сделать. У меня спауна. Какого цвета ее сделать? Это надо уж точно не будет полупрозрачный. Ладно, пусть будет белый. О, как светло стало сразу. Сейчас потолок вставим. Готово. Ой, ты видишь, насколько он огромный? Хоп, блин. Вот насколько он огромный. Это он с земли, кстати. Видишь? Ой. Спасите. Голос такой прикольный, кайф. Почему они все поговорят и уходят? Ой. Мишка Фредди, отстань. А почему я их ронять не могу, этих мишек Фредди? Что я хотела сделать? Точно, я хотела сделать день. День. Так, сейчас мне очень нужно. Мне надо сделать сотрудника и побольше сделать сотрудников. Так, это не нужен. Сотрудник баф, сотрудник мерзости. Человек-сотрудник. Широкий работник. Работница. Это кто? Это Бум, есть. Так, ты не знаю, кто. Отвали от меня. Чё ко мне лезешь? Вы чё, офигели? Валите отсюда. Чё вы молчите, а? Вали отсюда. Ты чё пытаешься пробраться в мой дом? Это мой дом. Я здесь живу, валите отсюда. В смысле? Что это за счетчик такой? Опа. Чё он? Съебался. Отвалите от меня. Так, мне теперь нужна ночь. Я хочу посмотреть, что эти, как там белые делают. Стоп, ну их тогда надо заспавнить еще чуть-чуть, потому что они все свалили. Оп. Так. Минус сотрудника. Белик. Я его буду Беликом называть, он просто белый. Оп. Так, и теперь делаем
Так, сейчас посмотрим, что вы делаете. А он ничего не делает, он просто стоит. Что будет, если выйти? Нет, ну что будет, если выйти? Что ты хочешь, мой дом, да? Хочешь мой дом? Нет, нельзя. Это мой дом. Потому что... Почему я пролезть не могу? Опа! Вам посрать, да? Опа! Я думаю, Эмирил посрать. Что у него ноги такие... тонкие, прям как у меня. Ну, не прям как у меня. Все, улетел нахер отсюда. А с ним что, я ничего делать не могу. Не помню. Я не помню. Что они ударяют? О, что она такая широкая? Здравствуйте. Валите отсюда, кому сказала. Вот так вот у меня получилось. Ну, надо еще покрасить немножко. Или немножко. Меню спаунов. Что это за звуки такие? Чья голова подо мной? Так, мне... Ну, Джеффа давайте возьмем. На всякий случай. О, здесь есть подарки. И мне нужен... Ну, то есть обычный... Все, что спавнится в обычной. И точнее, в обычной версии. И не на вебке, как я. Да блин, волосы, отстань от меня. Да мне волосы лезут. Тут ты, блин, прям в лицо. Так, вот. Ой, я опять села палет. Ты что здесь свою бошку подставила? Говнюк. Бери свою бошку отсюда. Точнее, шляпу. Я тебе эту шляпу прямо здесь сейчас и зафиксирую. Чтоб ты не лез никуда. Хотите, чтобы я день сделал? Ну тогда от меня отстанете? Так. Тын-тын-тын. Ну, конечно, отстаньте. Это же свет включен. Когда свет включен, вы не должны меня обижать, какашки. Так, лучше я этот подарок на улице распакую. Вот, держите вам подарок этот. Вот этот. Сейчас мы его распакуем. Посмотрим, что. А почему она пропала? Не помню. Ой, что это такое? Так, тебя надо в инвентарь положить. А тебя на стену повесить. Картинка. А что я хотела еще сделать? Я что-то еще хотела сделать. Так, вот эту вазу поставим. Еще одну картину возьмем. Ну, еще что-нибудь фиолетовое захватим. Дима уже достал орать со своими друганами. Так, мне еще вот это вот надо. И вот это. И что мне еще надо? Да вроде бы ничего мне больше не надо. Вот тортик возьму. 2 тортика возьму. Ой. Так, стоп. Ты где я только что шарилась? В смысле? Я нигде еще не находила торт. А его, оказывается, можно найти. Не на випке. Так. Обычный Икея. Хола. Да блин. Чё ни хера не получается? Прям через стенку. О, красота.
наконец-то. День. Опа. Красота. Так. Мишка Фредди, ты достал уже, убери свою шляпу отсюда. А то я тебя шляпой обзывать буду. Мишка Фредди! Смотри! Это не я. Я не причем. Ой. Почему ты не хочешь валить отсюда? А? Почему? Почему все свалили, а ты не валишь? Почему? Здрасте, Мишка Фредди. Я опять раскидала. Так, рискнем и сделаем сейчас ночь. Вот меня. Так, что мне надо? Мне время. Фух. Ночь. Бежим сразу наверх. И прилетели. Кто будет разговаривать? Никто. По-моему, мне надо больше. Потому что их мало. Оба! Ой, я опять выпала. В смысле? Я ему ничего не сделала. Мне сотрудника. Ювер. Swords now closed. Exit the building. Exit the building. Please, exit the building. У них очень красивый голос. Упади. То за пятку буду щекотать. Убери ты свой живот отсюда. Пузо свое как бы выбери. Так, я так понимаю, вы мне ничего не делаете, да? Спасибо. Помогите. Store is now closed. Please exit the building. И куда ты пропал? Store is now closed. Please exit. Store is closed. Please exit the building. Store is now closed. Please store exit closed. Please exit the building. Ой, спасибо.